Новая година, Новый год, выходи на улицу, народ. Позади холодная зима, позвала на праздник нас весна. Солнце начинает новый круг, и теплом согреет все вокруг. Пробудите звери ото сна, вновь пришла чудесная весна. Выходи на улицу, народ, заводи весенний хоровод. Пусть звенят весельем бубенцы на лошадках резвых в честь весны. Пусть звенят весельем бубенцы на лошадках резвых в честь весны. Здравствуй, девчонки и мальчишки! К нам сюда! Собирайтесь, друзья! Сегодня у нас ждет интересное, забавы, игры и смех. У нас праздник хватит для всех. Нам везде надо идти, и плясать, и петь. Есть корзина пирогов. Да. До стрекорова блинов.
Небо, солнце ласится, значит, весна пришла. Весна, весна красавица, приди со сладостью и большой детской радостью. С лучом теплым, с дождем проливным, с цветами душистыми, с дарами обильными. Давайте, ребята, все дружно позовем красавицу весну. Весна, весна, приди нам сюда. Еще раз. Весна, весна, приди к нам сюда. Красна, к вам на праздник пришла, но не с пустыми руками, а с душистыми цветами, пирогами и блинами. Масленица, дать легко полакомиться. Прогони от нас метели, прокати по карусели. Растопи холодный лед, пусть тепло скорей придет. Спанк спешит, народ честной, до сутра, до семени, в это воскресенье. Кому не лень, на Руси особый день, нынче Масленица.
день последней Масленицы просят все прощения. Не зря зовется этот день прощенным воскресеньем. Я прошу тебя простить меня за разногласия, за огорчения, обиды и жить всегда в согласии. Пусть в вашей жизни никогда не будет огорчений. С последним Масленица днем, с прощенным воскресеньем! Посмотрите вы вокруг, сколько конкурсов, мой друг. Начинайте все играть, петь, смеяться и плясать. Прощай, а на тот год приезжай поскорее. Прощай, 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 Масленица. Прощай, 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 Масленица. Для родителей и для детей.
Внимательно посмотрите, вот здесь русские сушки. Кто угадает, сколько в вязанке сушек, тот и получит эту вязанку как гирлянду себе. Ну и, конечно, кушать. Быстро! Нет! Сколько? Нет! Нет! Молодец! Анечка, иди, получай! Нашелка. А здесь сколько? Давайте быстренько. Коля? Нет. Нет, Миша. Чуть-чуть. Нет. Да. А теперь, ребята, родители и мальчики, приглашаем вас всех на пир с блинами. Ой, блины, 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 вы блиночки мои. Сплошные новые растворили, два часа блины ходили. Ой, блины, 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 вы блиночки мои. А-а-а, нас кумом на блины, да, пригласили две кумы. Ой, блины мои, блины, блины масляные. Ой, блины мои, блины, вы блиночки мои. Ой, кума моя кумица, печь блины ты мастерица. Ой, блины мои, блины, блины масляные. Ой,